Следующее мое стихотворение посвящено 75-летию Великой Отечественной войны. Стихотворение называется «Война». Отечественная была война в те годы, что помнит прадед, кому нужна была она фашистам. И сколько бед на земли наши принесла в июне 22 числа. Первые смерти, слезы и боли Маши, Валеры, а может и Кони. Кто-то играл, рисовал, танцевал, кто-то работу свою выполнял, кто-то в поле цветы собирал, а может, малыш сладко спал. Никого не пожалела война, очень многих с собой вела в могилу и в память каждого, кто помнит их, своих любимых и родных. Спасибо.